Ну вот так получилось. Тут сделали, штробили под ванную, под смеситель. Сделали канализацию из 300 трубы для стиральной машины и проводка холодной воды. Стиральная машина стоит в этом углу. Это розетка. Гидроизоляцию сделали. Вот тут под умывальник. Вот такая плитка на пол будет. Уже выпилена. Холодную утеплитель сделали, чтобы не потемало. Вот сейчас начинаем плитку класть на пол. Стены закончили выравнивать, оштукатурены все. Вот так вот. Розетка для чего-нибудь.